Вот здесь остановка. Вот здесь магазин. Оля пошла. Вот поворот на Белые скалы. Куда пошли вон девчонки, это нам туда нужно спускаться и дальше идти. Значит, мы сели от нашей остановки в 10:45 и приехали уже в 12:10 на остановку Хостомост. С пробками в Адлере там были, а от Хостомост ехали еще минут 20 до этой остановки. В итоге сейчас около где-то часа начала нашего маршрута. В 16:50 мы должны успеть опять сюда на остановку, так как автобус будет идти в сторону остановки Хостомост. Все, выдвинулись на Белые скалы. Вот оттуда идем до Белых скал. Так, там сзади пропустили поворот направо. И сейчас вышли, выходим вот к развилке. Вот. Шли мы, в общем, оттуда. И вот пришли в это место. Сейчас там поворот налево идет. На Белые скалы. Вот туда. Не туда, не туда, а вот туда. Идем через вот такой самшитовый лес. Самшитовый лес. Вот оттуда идем. Так, идя этой дорогой, вот поворачиваем направо. Вон указатель, Белые скалы впереди. Да. Тут заканчивается улица Лесная. Ее конец. Туда кто-то дорога уходит вниз, непонятно куда. А нам дали на этот маршрут. Вот, Белые скалы. Пожалуйста. Идем, Олечка, дальше. Так, идем оттуда. Вот таким красивым самшитовым лесом. Колхидский лес. Вот туда нам идти. Дорога, конечно, хорошая. Надо позакрывать для машин вообще там в начале дорогу, чтобы была чисто экологическая тропа. Вот КПП на каньон Белые скалы, касса. Проходим. Вот тут есть места отдыха такие. Места отдыха. Так, здесь вот такая смотровая площадка. С видом на Новолишинское ущелье. Новолишинский каньон. Мы прошли по такому красивому лесу, зашли на красивую смотровую площадку. Такого мы еще не видели. Угу. Мне очень нравится. Сейчас идем на купели. На купели это туда, вот, где вот эта вот конструкция находится, нам туда на купели. Так, там дальше идет дорога, а вот здесь идет лестничный спуск прямо к купели и водопаду под названием Белые скалы. Оттуда мы шли, вот здесь мы спускаемся. Спускаемся по этому лестничному спуску. Потом уже нам по нему же надо будет подниматься. Вот в таких вот зарослях. Вот такой лестничный спуск ведет на Белые скалы. Мы уже почти пришли. Вот идем дальше. Вот вид на скалы. Вот туда вниз у нас ведет. Вниз у нас ведет дорога. Да. Так, ну что, мы на Белых скалах находимся. Вот тут такие есть природные купели. Вот они, Белые скалы.
Это каньон Белые скалы. И водопад Белые скалы. Так, а это водопад Белые скалы. Вот он. Вот ребята прыгают. Купаются, тут можно купаться. Вон, в термокостюмах. И вперед. Вот в этом каньоне можно купаться. Вон Оля там машет нам. Вот это каньон Белые скалы. Река Большая Хоста. И водопад Белые скалы. Идем вдоль каньона. Дальше. Так, ну что, идем дальше каньоном. Вот такая вода в каньоне. И мы идем дальше. Мы пришли в купели, но она очень холодная, и я не буду прыгать. А Олежа будет купаться здесь, в тарзанке будет прыгать. Вот так вот, а я буду снимать. Такая голубая вода, да? Да, очень красиво. Очень. Я там могу посидеть, может помочить. Ну ты рада? Хорошее место пришли. Белые скалы называется. Я сама вот сижу, не могу. Олег. Ну что, снимай? Да, Олежка. Ну так что? как-то вблизи. Вот наш. И вот Олег. Ну что, да. Херсон прибыл на Белые да. скалы. Олег. Олег. Что? Ничего. Все, поехали. Ух ты! Вау! Ну как? Класс? Я вас не снимаю, я стараюсь, по крайней мере. Кавказа, говори. Оля, ты почему не взяла купальник? Расскажи. Сейчас бы купалась бы с нами. Ну, там холодно. Да? Холодно там немножко. Тут солнышко. Ну что, вода холодная. А вон солнечный пляж. Видишь какой? А на чертовы ворота будем купаться? Да. Все, завтра на чертовы ворота поедем. Снимаю. Давай. Олег! Олег, выплывай! Молодец! Классно! Пацанчик, пацанчик. А ну прыгани с тарзанки. Давай, давай.
Что ж, раскачайся там еще. Молодец. Вот, Света, мама твоя возле водопада на белых скалах. Только я не купалась, Светочка. Очень холодная вода. Я не взяла купальник. Но я провела отличное время. Вот он, водопад на белых скалах. И там он еще больше. Итак, мы посетили местечко под названием Водопад на белых скалах и каньон Белые скалы, или часть Новолищенского ущелья, где я купался, Олечка все снимала. Заканчиваем съемку. А вот водопад Белые скалы сверху. Света, твоя мама, для фото вот садится возле водопада.